Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Казуко Фэмили, и мы продолжаем играть Creepy Tale 2. Я с совами прошел вот эту фигню, поэтому ставьте чаечек, кофеечек, а мы продолжаем. Тут была головоломка, и ничего по сюжету, продвижений никаких не было, поэтому... Почему мы сюда пришли, не понял. А, нам сюда, да? Окей. Да твою мать! Твари! Да вы чё, гоните что ли? Чё вот этой херни не хватало? Зажги ты эту тварь. Трэш, конечно. Сдохни. Да иди твою мать. Кто ближе, блядь, тот или тот? Хрен его знает. По-моему, вот это, да? Да блин, иди ты его!
Да ебать, вы чё, блядь, гоните? Блядь, жги. Жги, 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 жги. Источник. Трэшово. Даже сюда не идет. Can this really be the same cave that... Пещера. Hello, Lars. Why did you run away? Our lands are a dangerous place for a stroll. The forests and rivers are teeming with ruthless creatures. The only ruthless creature here is you. To some I am evil. To others, I am their salvation. You will. I never doubted your abilities for a moment. If you did run, it was only so that you could. Welcome to my home, Lars. You have become a man. The local population have gifted you some handsome silver in your hair. Stop stalling! Where's Ellie? Let her go now! Ellie is safe. The cave is sealed against unwanted. Oh, you are here. We've been looking for you everywhere. Don't be afraid, come to us. Интересно. What on earth? Why should I go with them? What dark ritual are they so eager to perform on me? Maybe Ellie is somewhere nearby. I need to search the island.
Нам туда вообще? Надеюсь, что да. It's not sleeping. It's waiting to be brought to life. Опять активировать, что ли? Так, ну это я понял. Значит, нам, наверное, в дом, да? Так. Сейчас попробую. Блин, что-то я не так сделал. Так. Почти, блядь. Да вы издеваетесь. Почему у меня, блядь, головоломка сбросилась нахуй, а? В смысле? Это что, типа, глава 3 и все, конец, что ли? Блин, у меня головоломка, походу, сбросилась, сука. Ладно, сейчас попробуем. Так. Вверх. Вниз. Два раза вверх. И три раза вверх. Раз. Ну, наконец-то. Так, заходим в домик.
берем нож. И чайник. It looks like totally ordinary. Another monster in the service of evil. Так. A butterfly? That means... Так, поднимаемся на второй этаж тогда. О-о. It looks like I picked a ripe fruit. So that's how bloodthirsty butterflies come into the world. Интересно. Чё, мальчику слева? Ча попробую. Poor boy. The pa- Так, стоп. Poor boy. The parasite. Так, а мы воды не налили в этот чайник. Есть как-нибудь воды налить? И чё? Так. The tea didn't do anything. Надо было его тоже срезать, получается, да? Ладно, выходим из дома. Что такое? Ладно, идем наверх. Точнее, направо. Ну, это понятно, что ты ее не... The bridge is broken, and... скомбинировать можно. Black tea flavored with unknown small. Ну да, теперь можно. How are you? Maybe. I don't know. How did you end up here? Do you remember any? I have no idea where I am, but I'm very young, but with an obvious furrow between. She watched me behind a tree for a long time. Her face is so close. She's reaching out to me. Something cold and terrifying is holding my face from behind, and a little girl with a... It's such a strange memory. The whole world, all my senses shut down until only my sight remained. And then it slowly faded away. I saw a forest,
and even a small river. Sorry, I completely forgot to thank you. Да еще нет. No, it seems she's gone off on her next. Staying here is dangerous. Thank you. I don't know how to thank you. I'll rest a little. А дальше что? С камина банку? Так. Так. Давай. Is it all to do with the magic jar? Or did the butterfly think I was the owner because I'm the first person she saw? Окей, используем то чудовище. I hope this goon thinks I'm the new owner. Значит, так не должно быть, да? Так, а как это пройти? Ёб твою мать. Да ёпэрэ сэтэ. Так, здесь люк закрыт, да? Окей. Да бля! It's locked. В смысле, блядь? Как это пройти? Да ёпэрэ сэтэ. Ну я понял, что там это крутить дерьмо нужно. Блять, вот для чего ключ, блять, я понял. Да я не успел люк этот закрыть, блять.
Давай, закрывай. Да. Спрыгивать, блять. В смысле нахуй? А как спрыгивать? Так, мы продолжим. Я сейчас посмотрю, как это решить, блять. В общем, если моя теория верна, нужно делать примерно так. Ой. Сейчас. Что-то в тот раз сцена не активировалась, это странно. Блять, закрой же ты, блять, за собой дверь. Закрыто. А, я ворота типа не отворил тебе, да? Я походу понял, в чем мой косяк. Наверх быстрей. Отлично. Ну, ждем. Блять, быстрей. Блять. Давай быстрее, мать твою нахуй. Hello, Lars. How do you know my name? Open the door. Why try to stave off the inevitable? Gran will soon have me I already met two boys upstairs. I don't think they were- Pay no mind to them. They are just waste material. You have a very different role. All the girls were ordered to bring you in alive and unharmed. I wonder what fate awaits me. We do not know. Lars. We simply serve and carry out the orders of our mistress. What's your name? Who were you before? My name is Sophie. I am a miller's daughter. Well, I was. Tell me about it. I want to know everything. I have nothing to hide. The mistress spoke to me. First, she taught me about creation and the cosmos. I finally got answers to questions that had plagued me since childhood. And during one visit, the mistress took me to an abandoned house, where I made the first diet. Let me free you before your mind is lost forever. Okay. А чё мы подобрали? Ключ и всё? А дальше? Какую-то дверь отпереть надо, да? Сейчас посмотрим.
Так, сохраняшка. А это мы с той стороны пришли, да? Пианино. The stained glass is blindingly beautiful. A broad spruce tree, a fire-breathing dragon, a brave knight. It's a pity it's so dark here. А что мы нашли? Так, ну можно здесь скрин сделать. И, наверное, пожалуй, здесь. С выжженными нотами, типа, вставить нужно, что ли? А как их это... Ну я тут вообще не понимаю, что делать. С алтарем. А где там с алтарем можно взаимодействовать? Я что-то не понял нихуя. А где там алтарь был? А, вот. Так. А чё со свечами делать? А, факел берём. Окей. Так, хорошо. Mm.
погнали, короче. Да ёпарасете. Да продвинься ты сюда, нах. Давай в темпе. Сколько тут клавиш? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, походу, да? Так. Один. Три. Пять. Шесть. Семь. Восемь, девять, десять. Десять. Двенадцать. Тринадцать. Четырнадцать. И чё? Да, блядь, только не говорите, что я еще... А, зажигаем свечи такие же, как и это, да? Так, это значит... Так, 14, 13, 12. Тушим... Вот эту. Это получается 11... 10. Тушим девятую. Восьмую. 7, 6, 5. Четвертую. Окей. А как я ее зажгу? Мне можно с факелом спуститься? Надеюсь, что да. I can see you. You're every... We didn't dare hope we could communicate with a living creature. My name is Lars. I'm searching for my little sister. We know of your plight. The whole forest suffers, but we... Since time immemorial, we have got... She turned us into weapons that savagely wiped out all the denizens. A sorceress? So it's not a demon? She's a human being, or rather, she once had a... I met her recently, in a cave. You are lucky to still be alive. She uses boys as cocoons for her larvae. The girls used them to take over our bodies. A butterfly can easily control the mind and body of the... We have already lost hope. Ever returning to our mutilated body. But how? There is a wizard in these lands. He's already very old, and 5 years ago it was he who turned the sorceress into a butterfly. But even in that harmless form, she managed to acquire dark power. And immediately after those events, the wizard fell into a deep depression. And retreated into seclusion somewhere in the swamp. Go to him. Perhaps you are the one.
destined to play a decisive role in saving. Outside, you will find a well. It is a magical system we built for moving. Колодец. I sense our meeting will soon be. Boy, you hold not only you. I fear you are the only one who has come this close to good luck. You have a brave heart. You will save us. Okay. А там что, выхода нету, типа? Нам, типа, выйти из церкви только, да? Да ёб твою мать! Наебали. Давай, выходи. А, тут болото было. Прикольно. Как вернуться-то назад, алё, приём. Интересно.
И что нам делать? Тут же, блядь, болото вроде бы. Давай, да иди твою мать! Там что, тоже пузыри, что ли? Обходим места, где из воды... Обходим? Почти прошли. Блять, быстрее не попадайся ты на эту хуйню. О, нихера себе тут. Прятаться, блядь, нахуя? Ладно. Так. Подходим к домику. Опустим. Что будет? А как это надо было, блядь, пройти? Чё-то я нихуя не вдупляю. Thank you.
как я должен это, блядь, пройти? Да в смысле, я выхожу, и он меня, блядь, замечает. Вы чё, ебанутые, что ли? К мосту? Или вы имеете в виду, блядь, аж здесь спрятаться, блядь? В смысле, подожди, я чё... Ебать, тут же это болото. Да ебать, теперь чё, блядь? А почему отсюда... Ну это пиздец. Да блядь! Теперь, блядь, болото это снова проходить. Вы чё, блядь, издеваетесь, что ли, надо мной? Пиздец. Тихо. Блять, и сохранений, сука, не было. Как это, блять, проходить? Чего, блять? Бежим к мосту, прячемся в камышах слева. А, слева? А почему слева? Ну окей. Какой же, блядь, геморрой. Так. Что-то нихуя не понимаю, как это работает. Окей. Давай. Ага. Блять. Так. Угу. Съебался вроде бы, да? Так, а что там дальше? Быстро возвращаемся. Никого. Идем к домику, прячемся, запнем. А, ну запнем, окей. Так, когда водяной уходит влево, бежим вправо и прячемся за деревом. Блять! Так, за деревом. Дерево где, блять? Давай. За деревом. Так, подожди, когда мы за деревом прячемся, когда вернувшись, останавливается на краю болота, перебегаем и прячемся за густом слева.
Молодец. Блин. Так. И что, опять снова за деревом, что ли? По логике, да? Ну да. Так, когда вернувшись, выжидаем, когда уйдет лево, идем к дому и стучим, загорается, прячемся опять за пнем. Выжидаем, когда водяной идет вправо, бежим к мосту и прячемся в камышах слева. Бать копать. Блять, я не успел, сука. Ебать, все сначала. Это пиздец какой-то. Хули ты вышел, долбоёб? Тупое, блять, управление, ебать его в рот. Пиздец, блять. Хули кнопка не сразу срабатывает. Так. Так. Говорилось вроде сначала к дереву съебаться, да? За кустом он дерево проверяет. Теперь он кусты проверяет. Хорошо, после того, как он проверил. Когда вернувшись, останавливается и принюхивается, водяной ищет. Так, перебегаем за дерево, выжидаем, когда уйдет лево, идем к дому и стучим. И опять снова прячемся за пнем, да? Блять, да быстрее давай! Окей. Сука! Я не вовремя постучал, вы серьезно? Вы, блядь, не предупредили меня, что, блядь, стучать надо ч... Ебать! Короче, я здесь паузу сделаю, блядь, и продолжим, когда я чуть дальше продвинусь. Это реально, блядь, пиздец. It's been so long since I met another person in this another few moments, and we would never have met. Hello, I'm... Boy, I have an unspoken agreement with the locals
The entire swamp is full of vile, soulless creatures. Sorry. Never mind. Sometimes you need to remind these beasts. Why did you choose to live in such an awful place? I wanted to be alone. The natural surroundings. But by some miracle, you managed. I came to ask for help. The sorceress who turned into a butterfly has gained power and has possessed my sister's mind. She wants to destroy the whole forest. The spirit said that only you can stop her. I couldn't back then, and I won't be. What that loss has done to you, my beautiful daughter, who was so. It all began when she was a child. Wolves savaged her. That experience changed her deeply. She came to hate the forest. We no longer spoke. She spent all her time engrossed. Time passed, and for a moment, I thought my little girl had forgotten her terrifying plans. Her son was attacked by a bear. The beast only slightly wounded the child, but that was enough to. I noticed the change. The only thing I could do was transform my daughter into a harmless creature. She loved butterflies when she was little. And then I had to lock her in the magical cage. I could not bring myself to put her in the cage. Your story, it's making. But does that mean you still have the cage and we can save the forest? Yes, I still have it. You only need to open the cage next to her. Do you know where my daughter? I came across her in the cave. Say no more. Now, focus and think. Пещеру, что ли? My boy, you have returned. It's so wonderful to see the whole family reunited. Father, what's going on? My son, we thought your poor mother died. She took on a different form, but even in this incredibly fragile body. Lars, look at the amazing crown we prepared specially for you. You have spent long enough rolling in the dirt with the rabble, my boy. Now the time has come to rule. Mother, but all these killings, it's madness. The girls are only cleansing the forest of its blight. I need a clean slate on which we can build our wonderful new world together. What is that strange cage you're holding? Mother, forgive me. This cage. Son, put the cage down. Papa, please, wake up. We're not killers. Brother, don't do anything foolish. I don't want to lose Mother all over again. You don't know what you're doing. Our mother is gone. Так, не понял, это уже выбор, что ли? Походу, что да. Входим в пещеру, обнаруживаем отца и делаем выбор. Если открыть клетку право, то есть выбор зла, клетка лево, да? Угу.
Mother, will I forget who I am? Don't be afraid, my son. You will not forget yourself. Let me help you become older and wiser. Mama, I missed you. My little one, come over to us. Дорогие друзья, вот мы в принципе и прошли такую интересную игру, как Creepy Tale 2, которая состоит из трех глав. Игрушка в принципе оказалась довольно интересная, хоть конечно и короткая, но меня убил именно момент с совами. Там головоломка была просто бесячая, монстры на воде были тоже довольно непростые. Вот, с пауком не сразу допираешь, что делать, но проходимо. Вот, и с болотами момент с домовым, водяным, очень был непростой. Жалко, что вот что-то с концовкой, были какие-то зависания при записи программы, и пришлось записывать фрапсом, а не бандикамом. Вот. Так что, в принципе, игрушка мне дала положительные впечатления, хоть она была и короткой. Вот. Ну, а мы ее, в принципе, прошли. Добрая концовка заключается в том, что мы освобождаем отца и свою сестру. А плохая концовка, что мы приходим к злой матери и вместе с сестрой, отцом и матерью становимся злом. Вот такая детская страшная сказка. Ну а с вами был Kazuko Family. Дорогие друзья, спасибо, что смотрели. Мы ее прошли раньше, чем Куплинов. Всем до новых встреч. Всем всего хорошего, дорогие друзья. Ставьте лайки, приглашайте друзей на наш канал. А всем до новых встреч. Всем всего хорошего. Всем пока-пока!